Здравствуйте, Андрей Иванович. Сейчас на казачку со мной. Да? Да. Не хотите? С удовольствием. Нет, туда, <реклама> За те деньги, которые э, дала ОВА. Претензий у ОВА нету по отношению непосредственно к этой организации. Если есть какие-то вопросы, связанные непосредственно с э, какими-то ценовыми категориями в рамках э, узких каких-то моментов, для этого отдельно э, стоятся и эти обстоятельства рассматриваются. Вот и не навешивают ярлыки и не делают э, из человека какого-то э, бармалея, который собирает целую там мафию. Поэтому в данной ситуации э, работая в определенном в органах власти я знал действительно многих субподрядчиков и подрядчиков и поэтому знаю, кто где работает и чем занимается